Посмотрите на него. Это каминокомплект Stone Classic, оснащенный очагом Majestic, который имеет такой вот замечательный эффект открытого пламени. Но не волнуйтесь, ваши дети об него не обожгутся, оно совершенно не горячее. Также он имеет два режима обогрева, 1 и 2 киловатта, что позволяет спокойно обогревать помещение площадью 25-30 квадратных метров. За счет высокого КПД он очень экономичен, то есть он выгодно отличается от обычных обогревателей своей экономичностью, что позволяет вам, даже если вы пользуетесь им для обогрева, а не только вот для красоты, для отдыха, для интерьера, не переплачивать много за электричество.